Мы сегодня пытались мотивировать, почему отвод прокуроров. Потому что считаем, во-первых, нет оснований вообще обвинять и поддерживать обвинения в суде, поскольку в действиях Юлии Владимировны Тимошенко нет состава преступления, и поэтому поддержание обвинения мы считаем необъективным процессом, а ставится же вопрос о том, что отвод в связи с необъективностью суда. Кроме того, э мы считаем, что как минимум некоторые оценки, которые даются прокуратурой, не соответствуют действительности. Была нарушена процедура в э, рассмотре, скажем так, внесения на рассмотрение суда вопроса об изменении меры пресечения, поскольку закон предусматривает, чтобы должно быть внесено письменное представление, которого не было, было ходатайство прокурора, что законом не предусмотрено. А, вот. Ну и кроме того, э, мотивация. В частности, моя была то, что распространяется информация прокурорам, которая не соответствует действительности. Все знаете, что прокурор в пятницу сказал, после изменения меры печенья, сказал, что это решение не обжалуется. Во-первых, мы подали апелляцию, во-вторых, в пятницу в 9:30 апелляционный суд будет рассматривать эту апелляцию. Уже есть основания говорить о том, что прокурор распространяет информацию, которая не соответствует действительности. Наша мотивация была такой. Кроме того, давался анализ и не только этой информации, и другой информации, которая распространяется. Мы считаем, что есть ряд нарушений норм закона, которые говорят о необъективном подходе к государственному обвинению.